Крыму рухнул мост, в Москве угрожают призывникам, в Бразилии смертник устроил взрывы. Это «Воздух», новости на Ходорковский лайв, и прямо сейчас обзор главных событий к этому часу. В Крыму рухнул мост, вроде как сам по себе. Это произошло в Джанкойском районе 13 ноября вечером. Во время обрушения на мосту был грузовик. Следственный комитет считает, что он был слишком тяжелый. Именно из-за перегруженной фуры мост и рухнул. Ограничение по весу на этом участке дороги составляет 18 тонн, а грузовик оказался 30-тонным, пишут «Известия». В момент обрушения на мосту, кроме фуры, была еще и легковая машина. В результате обе они упали на железнодорожные пути. 2 человека пострадали, один из них был в тяжелом состоянии. Российские военные высадили десант в районе украинского Купянска. Проект Deep State сообщил о 2 колоннах техники, которая прорвалась в восточную часть города. Часть техники при прорыве была поражена, однако как минимум одному бронетранспортеру удалось прорваться, пишет издание агентства. Позже машина также была подбита, но уже непосредственно на городской улице. 1,5 десятка российских штурмовиков рассеялись в районе. Армия РФ выслала им подкрепление, но по данным Deep State оно не доехало, было поражено. Российская армия пытается прорваться через Купянск к крупному железнодорожному узлу на левом берегу реки Оскол, чтобы улучшить свою логистику и снабжение. В Москве новые рейды ищут призывников. В частности, им приходит СМС-сообщение, что выезд из страны закрыт из-за неявки в военкомат, а также наложены другие запреты. Об этом пишет издание «Важные истории». Суть в том, что такие СМС-ки пришли абсолютно всем, кто не явился. В правозащитной организации «Школа призывников» считает, что это пока только запугивание. У них нет ни одного случая, чтобы призывника реально не выпустили из страны, не разрешили водить машину или что-то еще из перечня запретов. Там же напоминает, что все эти меры станут реальностью с 1 января 2025 года, когда должен полноценно заработать электронный реестр воинского учета. Ранее проект «Идите лесом» сообщал, что в Москве прошли и полноценные облавы в метро. 11 ноября было задержано 250 человек. Столько привезли только в один пункт сбора на Угрешской улице. Достоверно известно лишь о 4, которых отпустили. Движение сознательных отказников уже заявило, что Москва сейчас самый опасный регион для призывников. После шквала критики Z-блогеров Путин поднял разовую выплату за ранение, повлекшее инвалидность, до 4 миллионов рублей на следующий день после того, как резко сократил компенсации для остальных раненых. Новым указом Путин установил дифференцированные суммы. Если раньше военные получали 3 миллиона рублей за любое ранение, теперь за легкие травмы предусмотрен всего 1 миллион рублей, а за незначительные 100 тысяч, что сократило выплаты по большинству случаев до 30 раз. Музей истории ГУЛАГа в Москве закрыт с сегодняшнего дня. Формальная причина – нарушение пожарной безопасности. Вчера сообщение об этом появилось на сайте музея. При этом, как надолго он закрыт, не говорится. Сегодня Департамент культуры Москвы прокомментировал Интерфаксу, что приостановка работы музея действительно связана с тем, что посетителям в нем небезопасно. Нарушения, далее цитата, создают угрозу для безопасности и комфортного пребывания посетителей музея. Якобы, как только нарушения устранят, музей опять сможет открыться, и даже вроде как работы уже начались. Ну, посмотрим. Напомню только, что музей ГУЛАГа полностью посвящен памяти о репрессиях в России. Кроме его исторической экспозиции, здесь проходили художественные выставки на ту же тему, а также кинопоказы и лекции. После повышения налогов для богатых власти добрались и до небогатых россиян. Теперь транспортный налог растет и для маломощных машин. Накануне Мосгордума решила, ставки будут расти примерно на 10% каждый год, и так целых 7 лет подряд. В 2032 году, например, владельцы «Лады Гранта» будут платить не 1000 с небольшим, а уже 2 с лишним тысячи, почти вдвое больше за то же самое авто. Налог на Hyundai Solaris, который массово используется в такси и в каршеринге, взлетит до 4300 рублей вместо нынешних 3000. Кажется, комфорт теперь станет люксом, а владельцам Mitsubishi Outlander уже в следующем году придется расстаться с суммой 8350 рублей вместо 7500. Москва не одна, налог взлетит и в других регионах с дефицитом бюджета в Свердловской, Новосибирской и Архангельской областях. Так власти якобы хотят сделать налоги справедливыми. Блогер Стас Ай как Стас Ай как просто решил блеснуть шуткой о Романовых в эфире Соловьев Лайв.
Жена Николая II все время искала магов и пророков для того, чтобы предсказать судьбу, ну или подлечить царевича, который с детства был очень болен. Кстати, я нахожу крайне ироничным, что его в итоге от болезни вылечили не гадалки, а большевики. Без шуток. Свинцом! Свинцом, Карл! Рьяные патриоты тут же взвились. Z-блогеры и гендиректор Спаса Борис Корчевников нашли шутку людоедской и поспешили, цитата, «вычеркнуть Стаса из числа людей». Z-каналы заполнились обличениями, блогеры назвали моральным уродом и украинским нацистом. Наутро Стас уже извинился перед возмущенной общественностью, мол, просто неудачно подал шутку и пообещал впредь не задевать ранимые чувства монархистов и сосредоточиться исключительно на, цитата, «пиндосах и прочих сатанистах», как и положено настоящему патриоту. Ну а в последнем посте его телеграм-канала «Стас бомбит» капслоком написано «Я новая Ивлеева». В столице Бразилии произошли два взрыва у здания Верховного суда. Мужчина, ранее баллотировавшийся в муниципальный совет, сначала подорвал бомбу в автомобиле на парковке, затем попытался проникнуть в здание и подорвал себя у входа. По данным местных СМИ, смертника звали Франсиско Вендерли Луи. Взрывы произошли за 5 дней до саммита Большой Двадцатки в Рио-де-Жанейро. Переместимся в Нидерланды. В Амстердаме задержали 281 пропалестинского активиста за нарушение временного запрета на массовые мероприятия. Его ввели после нападения на израильских болельщиков неделю назад. Вопреки разрешению властей провести акцию в определенном месте, протестующие собрались на центральной площади столицы. Полиция потребовала разойтись. Отказавшихся выполнить требования увезли на автобусах. После освобождения активисты начали громить автобусы, полиция применила силу. На Камчатке сотрудники МЧС спасли касатку, оказавшуюся на мелководье. Молодая самка попала в ловушку лимана в Охотском море в селе Устьевое. Из-за отлива она не могла самостоятельно выбраться и нормально дышать. Спасатели вручную обливали ее пересохшую кожу водой. С помощью спецтехники животное переместили, чтобы с приливом касатка смогла уплыть. Что ж, это все новости, которые я собиралась вам сегодня рассказать. Пожалуйста, не уходите от нас без лайка. Лайк помогает нам распространять наши видео в YouTube. Ну и подпишитесь на Ходорковский лайв, причем не только в YouTube, но и в Телеграме. Именно туда мы дублируем специальный телеграм-канал Ходорковский лайв. Все наши видео, да еще и в аудиоформате для вашего удобства. Новости вернутся к вам сегодня вечером, а также в 18:00 по московскому времени. Не пропустите информационно-аналитическую программу «Воздух». Скоро увидимся.